гонщик первым делом пытается подобраться к жгуту проводов, идущему в подкапотном пространстве. Выбирает провода диагностической шины КАН и подключается к ним специальным оборудованием для деактивации штатной сигнализации. Подает команду в штатную цифровую шину и снимает с охраны, при этом открывается центральный замок автомобиля. На всякий случай проверяет работоспособность системы подавления спутниковых систем, а затем производит частичную разборку салона автомобиля, чтобы добраться к штатному блоку сертификации ключей. При помощи так называемой прищепки прописывает дополнительный ключ. После этого пытается завести двигатель, но безуспешно. Наверняка в машине установлена дополнительная противоугонная система. Угонщик это понимает и активирует индикатор поля. Осуществляя визуальный контроль тех мест, где наиболее вероятно размещены передающие антенны или активные элементы, он вычисляет местонахождение излучающих модулей. Осуществляет дополнительную разборку салона и находит GPS-антенну. По проводу от нее он определяет местоположение базового блока спутниковой системы и демонтирует ее. Затем, проходя визуально по магистрали проводки, он находит блокировочное реле и при помощи обычной скрепки восстанавливает заблокированную цепь двигателя. Запускает двигатель и уезжает.